Ну что, ребят, всем привет-привет. Еду я на одну из рыбалок, на которой очень давно хотел побывать. Ой, надеюсь, все получится. Еду с хорошим позитивным настроем. Надеюсь, что-то поймаю. На улице сейчас половина шестого вечера, минус 16 градусов. Я на отцовской машине. На улице темень. Там солнышко уже... Так, наверное, не видно. И так, наверное, не видно. Солнышко уже практически скрылось. Сейчас покажу. Вот так вот я загрузился. Палаточка. Ну, вещи, понятное дело. Здесь тоже печка. Эти дрова, пилеты, сундук, ну ясно все. Вон такая, вон красивая луна хорошая. Прям красота. Сейчас, ну, решил остановиться маленько. Хоть сказать всем привет-привет. Не знаю, меня, наверное, вообще не видно. Сейчас куда-нибудь стану. Или в машину сяду обратно. Ой. Ну, вот как-то так, наверное. Ладно, давайте потихонечку поеду. Я не первый раз, конечно, на ночной рыбалке. Ну, как на ночной. На вечерней. Вечерняя-ночная. Надеюсь, не последний. Но второй. Всего лишь второй раз в жизни. Я не знаю, вышло видео или не вышло, которое... Вот где я первый раз был на вечерней рыбалке. Это еще было в том году. По весне даже, по-моему. Еще на своей машине. Сейчас по трассе еду, кстати говоря. Ну, прям вообще так страшно, некомфортно. Всегда ждешь чего-то, блин. Ну, фуры. Едут просто нескончаемым потоком. Естественно, на такую рыбалку я один не мог поехать. Попросил человека, который знает в этом толк. Надеюсь, он меня научит, покажет, научит. И мы все-таки добьемся своей цели. Вообще у меня есть вот несколько, как говорится, мечт, некоторые мечты в плане рыбалки. И сегодня, я надеюсь, одна из них сбудется. Ё-моё, блин. Как давно это было. Один потерял, точнее сломал. 3 осталось. Но ветра вроде нету, поэтому... Что, лед толстый? Ух ты, ё! Не, так я его вкручиваю, так он подо мной хрустнул. Офигеть. Так, что ты говоришь, желтую поставить, да? Да, желтую. А цвет вообще влияет? Ну, то есть, на что-то лучше, на что-то хуже. Ага. Так. Куски какие-то определенные длины, нет, ширины? Да? Ну, это куски рыбы. Помельче, легче. А там хвост, голова, не важно? Я хвостик сам отрезаю, именно хвостик сам. Ага. А дальше это нормально. А, в смысле, сам хвостик отрезаешь? Так, хвост отрезали. Дольки
Не, вот так, да-да-да. А насаживать без разницы как? Вообще, главное, чтобы держалось. Все. Ну все, добрались. Так, ну что, пробуем. Ничего себе глубина-то. Офигеть. Так, все, на дне. И как у некоторых блогеров бывает, стучим по дну. Ловись, рыбка, малая велика. Давай, давай, красавец. Я тебя столько лет хотел поймать. Ух ты! Придавил! Проворонил! Так, азарт пошел. Ну, сейчас еще, не знаю, раз 5. И посмотрим, а то мало ли, может, стянули. А надо всегда по дну стучать, да? Угу. Типа как мормышка здесь не проканает. Нет. Вот с одной стороны люблю такую рыбалку, что пришел, пробурился, сел, сиди на одном месте. Ходить не надо, бурить, искать и так далее. А с другой стороны, вот, не будет здесь клевать, не знаю сколько, 30, час. Надо перемещаться. А с палаткой это, конечно, проблематично. А ты рыбицу что, бросил? Она сейчас околеет. Сейчас Ее надо либо в карман куда-то положить, либо за пазуху. Ее нельзя, чтобы она околела. Ну, потом, она же должна запах давать. Ты, получается, вот стукаешь, и он агрессирует на это. А запах его приманивает. Он агрессирует вот на эту... А как часто надо вот стучать? А? Как часто стучать А надо? это как захочешь. Без Как разницы. тебе нравится, ну. А задерживать на дне? Вот она Да, стукнулась? как рука устанет, так отдыхай, раз маленько. Хочешь задерживай, хочешь не. Поймешь, он бахнет тебе, поймешь. Так, ну что получается? Ай-яй-яй-яй. Хоть на снегу, ну ладно. Небольшими кусочками вот. Примерно вот столько. Всё. Рыбку обратно в карман, чтобы не замерзла, не перемерзла. Оп. Все, такая вот джиг-головка. 20 грамм. Ну, не знаю, цвет имеет значение, не имеет. Вот так вот все одел. Ну, надеюсь, никуда не ускочит. Опа. И погнали. Продолжаем стучать. Вообще околел. Околел? Ага. Может, сам этот займешь, нет? Ну, я его с теплого места брал. Вот такой вот походный наборчик. И спички такие Давай, одну. обалденные. Так, спичек других нет? Сейчас А ну, зажигалка есть. На. Тут не раскрывайте. Тебе это оставить. Давай, ладно. Так, одну хватит. Давай. Сейчас спички найду. А у меня есть тут так. Ага, блин, а спичек-то у меня. Хе-хе-хе. Зажигалка-то и у меня есть. Рыбак, блин, я. Ну, такой рыбак. Без перчатках неудобно. Опа! Есть! Есть!
Ну чё, ребята? Офигеть! Офигеть! Сбылась мечта! Ура! Блин, а хватанул-то как, а? А где ты хватанул-то? Ну-ка. Как тебя вытащить-то? Опа! Есть! Есть! Ху-ху-ху. А, блин. Блин, тряпку забыла. Хороший, вообще нормально. Маленький, ты поймешь, когда он маленький. Это прям нормально. Ух, как червяк, а. Тем более первый. А, супер. Так вот. Блин. Перчатки, конечно, вытягивать это такое себе удовольствие. Ну, что теперь поделать? Холодно. Холодно. Сейчас на улице, ну, 20, наверное, точно уже есть. По трассе ехал, показывал, да, было минус 16. Сейчас уже 20 есть. Мороз пошел. О, тоже поймал. Коля тоже. Смотрите, какого красавца вытащил, а. Раньше, когда ловили, вообще шкуродерами. Там такие, короче, пятак такой. Ага. И получается в нем дырка. И там пятак приваренный. И получается здесь, ну, дырочка, здесь стойка такая. Леска на эту стойку одевалась. И когда вот так вот стукало, ну, пятак Ага. от пятак получается. А ты леску поднимал, пятак от пятак стукался. Ага. И вот так вот он приманивал. А здесь, короче, приваривались вот так вот, ну, припаивались. Крюки. Да, припаивались крючки, короче. И он когда подходил накрывать ее, эту Ага. добычу, она ее раз крючком. Слушай, Ну, я это, мог... это я- такое дело, что получается, ты его... Тут ты ловишь его чисто за пасть. Ага. Поймал и вытащил. А там, представляешь, там можно телом, его и и за всё брюхо. подряд. Да, очень много ранило Я тебе его. сброшу, я в магазине примерно подобное видел Да. вот это сегодня. Мародеры, это как бы, ну я вообще считаю за фигня, это, ну, запрещено, запрещать это ерунду. Они, по-моему, даже запрещены. Получается, вот этого налима бедного, да, вот он, например, пойматься не поймается, а его тут Вот так раздерет, вот, да, тут да, да, раздерет, да, да, тут, да, и он да. погибает. Ну понятно, но... Тут ты его по-честному, как, ну по-правильному Не, это да. попадаешь. Тут либо убежал, либо не убежал. А там он... Опа. Ё-моё, лампочка подводит, конечно. Не знаю, блин. Свет так. Сейчас, короче, печку растопили, все в палатке уже тепло. Сейчас поставлю чайник. Пускай скипятится, чай хоть будет. Покушать потом уже как-нибудь. Но пока вообще все мне нравится. Прям вообще супер. Вот такой вот у меня чайничек красивый, а. Смотрите. У меня 3 детей. Сын и 2 лапочки дочки. Вот такой вот подарок, чтобы веселее на рыбалке было. Детишки налепили. Я все со своей палаточкой. Медведь, которая 3-й, по-моему, или 4-й, 3-й, по-моему. Вообще непонятно. Мне кажется, вообще без разницы, как стучать, сколько там, выжидать, как часто стучать, быстро, не быстро. Ух ты, ах ты, блин! Ай-яй-яй! Блин! Сошел! Не просек я его, а? Ну, давай еще раз. Только вот поговорил, как стучать. Быстро, не быстро, медленно. А он взял и это клюнул. Ну все, чайник готов. Можно чай пить. И капля как играет, а?
Как-то так, не знаю, меня, наверное, вообще не видно. Да, ёкарный театр. Да, блин, ну все, техника не выдерживает. Абсолютно. Батарея села, наверное, замерзла, еще что-нибудь. Еще как-нибудь. Будем светомузыку играть. Ребят, вы уж извините. Но вот такое вот видео сегодня получается. Ой, жутя. Темно. Но мы с чайком. Ой, даже не знаю, что придумать. Абсолютно. Техника не выдержала морозов. Батарейки все сели. Даже на камере. Блин. Точно. Ой. Да. Есть же телефон. Его даже сюда, наверное, можно положить. Во. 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 Ну. Приятного чаепития. Хотел время посмотреть. И вспомнил, что фонарик-то можно в телефоне включить. Сейчас посижу еще недолго. Ну, если нет, значит вот такое вот для меня открытие. Для такая меня рыбалка. Вот такое вот исполнение моей мечты. Как бы весь мой канал, он условно такой, как говорится, первые шаги рыбака. Сейчас немножко свет пропадет. Оп, и обратно вернется. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Даже на телефоне все уже не выдерживает мороза. Надо, наверное, потихоньку собираться. Все, он да ё-моё. Он автоматом выключается просто и все. Ой, жалко, конечно, что так. На сегодня я, наверное, все. Буду потихоньку собираться. Но, как говорится, с открытием, с почином меня. Теперь я умею ловить и налима. Ну, как сказать, умею. Поймал налима. Да, блин.